поблагодарить болельщиков за поддержку бурную, поздравить всех с победой, всех любителей Николаевского баскетбола. Несмотря на то, что команда соперников жаловалась на проблемы в качестве подготовки, сегодня они предстали грозной силой. Надо отдать должное медкорпусу, потому что все важные игроки у них были в строю. И игра получилась достаточно напряженной и тяжелое для нас. За счет чего выиграли? За счет того, что хорошо подготовились, разобрали лидеров команды, отработали игровые схемы. Как вы считаете, если б, кроме тех шести игроков, которые фактически сделали эту игру и больше, больше ну, вот, часть времени провели на площадке, э, пришлось выпускать еще э, четырех э, запасных? Вот, э, Смогла бы команда удержать вот такой, такой уровень. Если бы смогла бы она удержать, они проиграли бы сегодня игру. Старт игры показал, что те ребята, которые мало играли, они сегодня были не готовы полностью отдаться игре, биться за каждый мяч. И в этих моментах мы проигрывали ситуации. Только поэтому мне пришлось играть такой короткой скамейкой. Вот сегодня вот активная игра в защите, которая, в принципе, во многом принесла нам успех. Потому что соперники не попадал, и не знал, не терялся. Вот э, функциональная подготовка меня интересует. Сумасшедшего, ребята, оказалось, функциональная подготовка именно в защите. И быстрые потом атаки, быстрые прорывы. Уделяли серьезное внимание функциональной подготовке в, в подозрительный период. Да, я уже неоднократно. Говорил о том, что мы хороший сбор провели, хорошо функционально подготовились. Здесь, на городском стадионе, в все мы готовились. Задача была найти ребят, лидеров, лидеров команды, которые будут вести за собой всю команду. Вот. Сейчас формируется костяк этой команды в этих играх. Функционально команда готова. Вам помогал тренер поликлиники? Нет. Все благодаря предыдущему опыту. Мои работы в этом клубе. Ну вот эта победа, она, конечно, наверное, прибавила мотивации у ребят. Что там следующие игры у нас и какой настрой? Мы играем с Запорожьем в воскресенье, в 5 часов состоится игра, приглашаем всех любителей баскетбола на эти игры, постараемся порадовать, готовимся к этой команде, разбираем. Они сегодня тоже провели нелегкий поединок в Черкасах, проиграли его 6 очков. Вот. Игра тоже у них не просто складывалась. Посмотрим, у кого сил больше осталось. Спасибо, Спасибо за победу и за победу. Спасибо за праздник. Спасибо вам. Игра настолько захватывает. Кто против тебя играл и как вот ты чувствовал себя сегодня одним из лидеров команды? Вот как у тебя что? Когда ты это прочувствовал? Оппоненты были разные со мной разные ребята защищались. Впрочем, это не важно. Нам главная поставленная была задача от тренера, и а мы старались ее выполнить. Сегодня просто удалось где-то набрать очков, подобрать, прибавить где-то. Тренер дал возможность. Я делал то, что должен делать, играть. Спасибо тренеру, что дал мне мои минуты. Надеюсь, я оправдал то, что, то, что делал своим каким-то результатом. Просто играем, делаем свою работу. Это все. И вот тем более, говорится, есть повод пожалеть о том, что не доиграл ты предыдущую игру из-за пяти фоллов. Вот. А сегодня команда играла очень цепко, и, и вы играли, собственно, фактически в шестером. Но как удалось вот сдержать себя вот от избытка фолов? Во-первых, у нас была определенная задача. Мы разбирали четко игру Кривого Рога, разбирали по людям. Как кто играет, в какой ситуации мы должны поступить именно так, и в какой ситуации их сыграть по-другому. Вот поэтому тренер дал четко дал понять, что каждому игроку что делать и как делать. Поэтому мы четко знали план, и я как игрок просто держался этого плана, старался выполнить задачу. Эта задача не, скажем так, предусматривает играть осторожно, но в то же время очень дерзко. Поэтому сегодня он ну, как бы аккуратно сыграл, нежели в прошлой игре. Вот. Но если надо свалить, если надо в нужный момент сделать фол, я сделаю, вне зависимости будет это четвертый, пятый фол. Поставлю задачи, я должен выполнить. Да. Спасибо за игру. Спасибо. Я пошел. Ну, что не с этого, если вы позволите. Я извиняюсь за свой голос. У нас вся команда так разговаривает с хрипотцой. Я хочу поблагодарить своих ребят за игру сегодня. Как это ни странно звучит. На момент выезда живых было пять с половиной человек. Пять с половиной. Доктор поднял еще двух. Двое поехали с температурой. И один приехал сегодня своим ходом сам, потому что он считал, что он должен был быть с командой. Никто их не заставлял. Руководство было против. Мы должны были ехать в шестером это инициатива личная ребят. И то, что у них сегодня не получилось, если вам интересно, трое сегодня играли с температурой. Трое. Они играли с температурой, их видно. Того же Ившина, Забирченко, что видите, в каком они состоянии? Забирченко я не понимал, что с ним происходит. А у него 37,9. Но он хотел играть. Он просился, я дал. К сожалению, наверное, ошибся. Но я за ребят ничего плохого сказать не могу. Они бойцы. То, что сегодня проиграли, проиграли абсолютно по делу. Поздравляю вашу команду. Играла очень агрессивно, очень хорошо э, тактически подготовлена. Мы, к сожалению, были вообще к вам не готовы. Мы не готовились ехать. Вся волокита с переносом игры длилась три дня. И о том, что мы к вам едем, мы узнали позавчера в 9 вечера. Мы не разбирали вашу команду вообще. Мы не смотрели видео. Мы видео посмотрели здесь, в гостинице. Это первая игра сезона, к которой мы были вообще не готовы. Не так, не эдак. И то, что ребята вышли, и, скажем, э, ну не могу сказать, что совсем не ударили в грязь с лицом, но они старались. И сегодня вот то, что есть, это то их состояние, которое есть. Я не могу предъявить к ним претензии. Не могу, только потому, что они не готовы и не должны были играть. Мне очень обидно, что мы не нашли э, взаимопонимания с руководством вашей команды, имея такие большие окна, не перенести эту игру куда-то попозже. Я не понимаю этого. Но я не хочу это обсуждать, я обсуждаю своих ребят. Что касается игры, еще раз поздравляю вашу команду с победой. Она абсолютно заслуженная. То, о чем говорил мой коллега из черкасских МАФ, кого можно выделить, это тонченко и шестуха. Они сегодня у нас просто перебегали. Это даже не то, что они забили по многу. Они держали нить игры в своих руках. И у них все получилось. Может быть, у нас не сыграл никто, если вы обратили внимание. Я серпильно не мог пустить, потому что у него травма. Он просто приехал, он, когда мы выезжали, он был шестым он не может еще играть, он даже на разминке ходит. А остальные есть температура, я же говорю, то есть это наш уровень сейчас вот по физически, я говорю именно о физическом. Кроме того, сюда добавилась, я же говорю, полная неготовность к игре, мы ее не разбирали. Мы были уверены, что будет перенос, и мы просто-напросто должны были вылечиться и готовиться уже к Киеву. Поэтому, ну, ни в коей мере не умоляю заслуги вашей команды. Они просто молодцы. Агрессивно, правильно, грамотно. Скажите, пожалуйста, такой уникальный чемпионат сейчас по известным событиям в баскетбольном мире Украины. Получилось так, что, наверное, впервые за историю баскетбола, в том числе украинского, ваша команда является одной из претендентов на медали. Так получается, и тем более по игре, и по вашим прежним играм, в том числе и с мавками. Вот, ну, в принципе, вопрос следующий. Какие планы? Перед вашей командой в этом сезоне. Ну, знаете, планы большие, но э, однозначно причислять нас к одним из фаворитов я бы пока не стал. Во-первых, таких команд, как мы, как минимум, 4-5. Возможно, по именам мы достаточно громко звучим, но э, Забирченко после травмы колена не играл 5 месяцев вообще. Глебов и Ившин без предсезонки вообще мы еще входим. А когда они еще и заболели, то это просто катастрофа. Естественно, мы еще не наладили свои э, связи внутри команды. У нас еще каждую игру случается провал. Четвертую игру у нас провал во второй четверти. Я никак это объяснить. не Могу мы физически, в принципе, если сегодня были не готовы, то предыдущие игры мы были готовы. Эти команды перебегивали. Физически мы были на порядок сильнее. Сегодня в очередной раз, вторую четверть не просто, а провалили абсолютно. Абсолютно и в желании играть, и в агрессии, и во всем. К сожалению, мы опять проиграли подбор. Вот это больная тема, и над этим мы будем работать. А не справились сегодня никто. То есть у нас выделить вообще никого. Мы надеялись на преимущество по третьим номерам, там, где Глебов. Нет. По четвертым, по скорости, нет. По пятым, к сожалению, вообще нет. По первым, но ну, слава богу, что Щепкин, который не играл в прошлую игру, вышел с незалеченной травмой, а Бояркин приехал за 45 минут до игры на электричке. То есть. Но он посчитал, что ему надо быть командой. И признателен, молодец. Хотя ошибок было миллион. И, к сожалению, знаете, это больше напоминало, наверное, спасение утопающего, чем игру мы мучились, мы не играли, мы сегодня просто мучились. Наша задача была ну, на фоне вашей агрессивной, хорошей команды выглядеть достойно и попытаться навязать борьбу. К сожалению, иногда только это получалось, а общая тенденция проследилась еще во второй четверти. Витя прав. Я в раздевалке сказал, что мы проиграли игру не в третьей, не в четвертой, мы проиграли во второй. Во второй четверти, когда от преимущества в пять очков отказались сразу, отказались сразу, пустив рывок 0,9. Когда мы еще один рывок 0.10 пустили по ходу второй четверти, в принципе, вот и вся разница, вся проблема. И обидно то, что э, даже передергивая состав, и все равно одного больного меня на другого и у нас лучше не получалось. Поэтому, знаете, трагедии никакой не буду делать, а если отвечать на ваш вопрос, пока э, фаворитом себя не считаю. Надо закончить первый круг, сыграть. Вот мы сегодня, видим, как сыграли. Сыграть с Динамо Киев, мы не знаем, что это за команда. Попробовать, что такое Инфис, как играет Волынь. А потом, наверное, первый круг пройдет, тогда можно будет говорить, кто фаворит, а кто не фаворит. Нам удалась игра в Черкасах. Мы хорошо попали, мы были в хорошей форме и так далее. Мы неплохо играли почти три четверти с Южным. Но не хватило немножечко дисциплины, не хватило немножечко, наверное, навыков. Две следующие игры мы выиграли в принципе неплохо и чувствовали себя хорошо. Но сразу после этой игры то, что случилось, случилось. Попал вирус команды, и ну, большая часть команды просто-напросто вылетела. И в таком состоянии, я же говорю, это еще достойно выглядели. Тем более, что ваша команда играла классно. Спасибо, спасибо. Спасибо, вам спасибо, удачи. Спасибо, до свидания. На ваш взгляд, на ваш взгляд как, э, в какой момент... Э, скажем, вы упустили нить игры, когда вы доставали, доставали и вроде бы держались в роли, вот, и потом что-то не получилось, снова в очередной раз Когда это случилось? Ну, по нашему мнению, это случилось во второй четверти, все. Мы не смогли защититься, отпустили их отрыв на 10 очков, и это, я считаю, стало исходом матча. Ну, а что могло помочь вам, как вы, знаете, Что могло помочь? Ну, я могу сказать так за всю команду, что мы старались, мы сюда ехали, но по объективным причинам, которые были у нас э, на этой неделе, мы собрались, даже не собрались 5 на 5. Мы были, у нас половина команды, грубо говоря, больные, мы просили о переносе, но нам его не дали. Поэтому мы играли на одном желании. Здоровья, может, не хватило чуть-чуть. В этом плане такие вот дела у нас на твой взгляд, кого бы ты вы, выделил в составе победителей? Кто а, для носа вы разбирали, от кого что вы ждали и что получили? Так, да, кого выделить? Команда выиграла, значит, вся команда победителя. выделить никого не могу. У тебя у самого как сегодня? Ну, вы прекрасно все видели. Нет, ну вот ощущение. Или у тебя тоже проблемы были с У, и у меня температуры были, я же говорю, у нас было 6 человек с температурой, которые не тренировались. Мы за неделю ни разу не сыграли 5 на 5 даже. Сейчас все хрипят, все изображения. Все больные, грубо говоря. Но это нас, я не говорю, что это является нашей причиной. Причина в том, что мы не смогли, не смогли перебороть себя. В данный момент, когда можно было, мы достали их. Нужно было просто чуть-чуть прибавить, но у нас не получилось. Виктор, ну, мне лично кажется, что вы не были готовы к такой жесткой и динамичной защите нашей команды. Когда перед каждым игроком уже стоял игрок и не давал ему практически не то, чтобы двигаться, даже и бросить мяч не давал. Может быть, и в этом тоже была причина? Потому ну, что у вас была очень неудобная возможность его забросить. Что с дуги? Что с... Ну, наверное, вы хорошо разобрали наши комбинации, поэтому вы прикрывали. Ну, спасибо. Желаю только здоровья. Спасибо. Большое. И... Да. Спасибо.